Добрый день, друзья! Приветствую вас в рубрике «Сделай все на свете своими руками». Речь пойдет о том, как устранить скрип в ручке межкомнатных дверей. Открою вам секрет: человеку, который это устанавливал, абсолютно все равно, как она будет дальше работать. Для работы нам понадобятся следующие инструменты. Это смазка, в нашем случае Литол 24. Маленький шестигранник, который идет специально для этих ручек. Отвертка крестовая, отвертка обычная, можно пару, и тряпочка, вытирать руки от смазки. У нас установлен замок вот такой вот фирмы. Приступим. Сразу открутим шестиграннички для того, чтобы снять ручки с дверей. Снимаем вот эти красивые обоймочки. Выкручиваем шурупчики. Делаем раз. Как и любой механизм, как любой товар, купленный у нас в стране, все надо дорабатывать. Без доработки ничего не работает. Все. И теперь наша чудесная ручка снимается. Источник скрипа кроется вот в данном механизме. Тут установлена пружинка, никто с завода ее не смазывает, и она и скрипит. Механизм этот находится за стопорным кольцом. Для того, чтобы снять стопорное кольцо, возьмем плоскую отвертку. Конечно, лучше специальные съемники, есть съемники для стопорных колец. Ну, мы будем снимать отверточкой. Все, оно тут прекрасно снимается. Раз, поддели, все. Вот наше стопорное колечко. Стопорное колечко раз. Дальше идет шайбочка. Шайбочку сняли. Вот такая вот упорная шайбочка. Можно воспользоваться тряпочкой, чтобы руки не резало. Чуть-чуть вот так скрутили. Упорную шайбочку достаем. И вот наша пружинка, которая скрипит. Пружинку тоже достаем. Все. Есть. Дальше идет еще одна шайбочка. Все у нас разобрано. И приступим к смазке. Начинаем с самой ручки. И поехали. Смазали ручку. Теперь одеваем на ручку этот корпус. Смазываем сам корпус. Можно вот эту шайбочку поддеть. Вот она. Смазали под шайбочкой. Установили шайбочку. Есть. Теперь ставим пружинку. Пружинку предварительно тоже смажем. Лишнюю смазку мы потом вытрем. Лишняя смазка здесь тоже не нужна. Тут важно правильно установить. Для того, чтобы пружинка работала на скручивание. Не на раскручивание, а на скручивание. Вот это неправильная установка. При работе ручки пружинка работает на раскручивание. Надо переустановить.
Проверяем. Все верно. Теперь ставим упорную шайбу. Та, которая идет с двумя зубчиками. Для того, чтобы руки не резало, берем тряпочку. Вот так, наверное, оно правильно. Вот так вот. Правильно? Нет, неправильно. Правильно будет где-то аж там. Как тогда оно будет? Так будет правильно. Вот так будет правильно. Так, шайбу установили. Проверяем сразу до сборки стопорного кольца работу. Все работает у нас правильно. Отверстие под винты у нас параллельно ручке. Значит, порядок. Теперь можно также смазать шайбочку, которая идет поверх упорной шайбы. Раз. И дальше идет установка стопорного колечка. Стараемся один край стопорного колечка сразу завести в паз. И достаточно, придерживая пальцем, завести второй край стопорного кольца. Не всегда это довольно просто получается. Надо иногда приложить силу. Все на месте. Проверяем, чтобы стопорное кольцо зашло хорошо в паз. Иногда оно не садится. Все, наше стопорное кольцо на месте. Все зашло, все стало. Теперь наша ручка надежно защищена от скрипа. Но вторым источником скрипа в межкомнатных дверях может служить также сам механизм, который закрывает двери. Для этого нам нужно вынять вторую ручку. Выкручиваем винты, фиксирующие ручку.
Ручку мы выкрутили. Теперь шестигранничком проталкиваем соединители, которые соединяют две части ручек. Достаем соединители. И выкручиваем механизм. Вытаскиваем механизм с помощью отвертки, заводим отвертку в то отверстие, в котором находилась ручка. И вот таким вот нажатием достаем механизм. Вставляем ручку и тщательно наносим смазку. У нас механизм уже смазан во все отверстия. Вот там, где можно достать. Там, где скользящая металл по металлу поверхности. Все. Ручку тщательно смазываем. Сверху выпираем смазку. Если особенно двери МДФовские, не нужно забывать то, что картон прекрасно будет впитывать смазку, и она будет расходиться у вас пятнами. Поэтому лишнюю смазку обязательно вытираем. Собираем все в обратной последовательности. Ставим механизм. Закручиваем саморезы. Второй. Смазанную нами ручку тоже тщательно вытираем от смазки. Там, где поверхности трутся, там она никуда не денется, она там останется. А вот снаружи нужно хорошо вытереть. Потому как будет жарко, смазка начнет течь и будет впитываться в ваши двери и расползаться по поверхности. Все. Ручку устанавливаем и собираем в обратной последовательности. Кому данное видео было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока!